З поверненням на шоу, яке змінює життя. Видивитись перше зважування проєкту. І зараз лише від Ольги залежить, яка команда виграє, а яка сьогодні вижене одного зі своїх учасників. А вона стоїть возле мене. Мамочку, Олечка, зроби шість кілограм, я тебе, я тебе прошу. І цьому її ручки. Альона та Лариса розуміють. Якщо сині програють, вони вдвох опиняться в зоні ризику. Адже наразі серед синіх скинули найменше. Ольга наступне. Оля, ну от від вас то уж точно зараз завісить фінальний результат. Ваша вага на початку проєкту становила 130. 8 килограммов. Вставай ты на май. Чувствую, что сбрасываю. Ну, минимум 3 килограмма, я так думаю. Да. А может, максимум. 20. Еще десять. Можешь. не спортивные девочки, то, что мы спортом 40 лет не занимались и начали заниматься эти 52 года как экстрим, Я старалась изо всех сил. Для меня это был первый шаг э, к моей молодости и к продлению моей жизни. Шість кілограмів ви важите сто тридва кілограми. Ви раді? Так приємно. Я дуже рада разом з вами. Повертайтесь до своєї команди! Рахунок шістдесят два. 58. Червоні випереджають. Але це ще не все. На першому командному випробуванні сині виграли 4 кілограми, котрі зараз покладуть на ваги червоних. Тепер рахунок 58-58. Ну і тепер черга за відсотками. Вага команд та кількість учасників у них різна. Тому щоб з'ясувати, хто сині або червоні більше схудли, суму скинутих кілограмів потрібно перевести у відсотки відносно початкової ваги кожної команди. Червоні. У відсотковому співвідношенні ви скинули 3,72 відсотка. Увага, сині. Ваш результат. Ваш результат 3,87 відсотка. Круто выиграть! Мы в вы... это получилось, что на этой неделе мы выиграли первое все, первый конкурс, первое взвешивание. Мы остались полным составом. Я даже не знаю, это даже круче, чем круто. Благодаря нашей победе на конкурсе, благодаря этим четырем килограммам, синяя команда победила. Червоним, сейчас у вас будет наискладнейшая година за весь тиждень. Вам все вырешите кто залышит там устриномуся за годину сваженных решений. для нас для всех это было большим шоком никто даже не мог подумать что так получится я реально не думала я видела как мы пахали я думала что нас это не коснется голосование сегодня что у нас кто-то уйдет из команды Та бідно. Під загрозою вибуття опинилися троє: В'ячеслав. Та Кристина з Анжелою, які, хоча й скинули по 5 кілограмів, але це були одні з найгірших результатів у команді. Давай Кристина, хням ти молодше. Скажи за себе як ти. Ну що, Какі? Я, я не довольна своїм результатом. Мне важно остаться здесь, потому что здесь я не чувствую себя ущербной. Здесь вот этот какой-то такой дух ком командный, когда мы поддерживаем друг друга. Здесь это мне действительно нужно. Я считаю, что здесь, здесь я еще смогу быть полезной, я все сделаю ради этого. Це життя Кристина терпіла глузування однолітків, поки не зрозуміла. Нічого не зміниться, якщо вона не схудне. Це унизительно. У первої з проєкту це унизительно, це страшно. І це ну. Страшно сказати страшно це нічого не сказати. Дома мене не ждут. Дома мне просто не поймут, потому что даже когда были попытки, не знаю, сесть на какую-то диету или качать пресс. Я его помню, я его качала, так выключала свет ну, вечером, и тихонечко там пыхтела, пыхтела, папа мог зачем-то зайти, и потом прикалывался с меня всю неделю, что пресс качаешь, что худеешь, и, и шло, вот шла обратная какая-то реакция. И не хотелось больше ничего делать. Думаешь, да елки-палки? Вот если меня так, такую вот создали, все, буду держать марку, буду какой-то вот... Да, это очень сложно на самом деле, и я прошу только о поддержке. Выбор, конечно, за вами. Я понимаю, что я в номинации, но я думаю, что вы понимаете, что это еще не мой предел. Да Елки-палки, и 22. Ребята, у нее вся жизнь впереди да образно, мне 37, у меня это последний шанс. У меня в этих песочных часиках последний песочек просачивается, а у нее вся жизнь впереди. У нас интервал то есть, во сколько лет в бешеный кусок лет. И заметьте, лет жизни человека. Самых, да, крутых. И я свои эти года просто разбазарила. У нее есть шанс все это поглотить легко. У меня такого больше нет. Как бы я надеюсь на то, что вы прекрасно понимаете, что каждый из нас тут не просто так, каждый из нас со своей проблемой. Мне 37. А я стою, как у разбитого корыта. Назад оглядываться не хочу. Никогда. Мой брак — это большая ошибка. Самая большая ошибка в моей жизни. Измены терпела потому что любила, фактически. Жила ради мужа, запустила себя, разрушила все до основания. Сейчас стою у руину разбитого корыта, оглядываюсь и содрогаюсь. Буду благодарна, буду делать все от меня зависящее. Рвай до последнего, чтобы результат был лучше. Согласно, результат был как-то маловато. Я ожидала больше. Не хочу назад. Ни за что не хочу. Больше ничего говорить не буду. Все. Слава, может, ты что-то скажешь? Я знаю, насколько это важно для Анжелы и для. Это для всех важно. Это для всех важно. А для, для, для тебя? меня это тоже важно. Но я еще раз говорю, я уступаю. Ну, что вы на меня вот это вот давите? Я меньше всех похудел, я готов уйти. Все, вопросов нет Ну а я что ты так, так легко сказал, уступаешь? Все. Вот я не готова уступить. Ни тебе, ни Кристине. Почему ты так легко уступаешь ну, вот потому свое место? Что, не знаю, почему. Мне это важно. Очень. Для меня это последний звонок. Для тебя нет. Для меня последний тоже. Так а почему чому ти так легко уступаєш? Я не розумію тебе. Сідіть кричать, що я хочу оставити мене, оставити мене. Я не буду того делать. Почему Не, не буду, тому що. Что... Тому що є якась гордість, може чи що. В'ячеслав надто розгублений, бо вважає, що скинувши мало, підвів свою команду. І тому навіть по вагому причину лишитися на проекті немає права просити про допомогу. Славік, ти можеш діляти себе в їді, я вішу. Ну ти не можеш себе. Е... заставить сделать сверхсилы. Это заметно, понимаешь? Ты классно, ты делаешь, но сверхсилы ты себя жалеешь Человек реально жалеешь. Ну, может, вот так смотрится, если я не могу, так я не могу. Если у меня спина болит, так что, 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 могу сделать? Славик не просил, чтобы его оставили на проекте. Почему-то мне создалось впечатление, что он не боится уйти, что он тут устал. Многие из нас, они сразу набросились на Славу и начали его критиковать. Я думаю, что любому человеку в трудной ситуации хочется почувствовать поддержку. Хорошо, такой вопрос. Если мы тебе дадим шанс, ты в дальнейшем будешь стараться? Ребята, я буду стараться, конечно. Надо тянуть так, чтобы сделать. Не стараться, а сделать. Буду стараться. Если мы э, убираем славу, мы теряем, во-первых, одного мужчину из, канала, из команды, теряем преимущество, теряем преимущество в весе, который может сбрасываться, если, конечно, он возьмется за ум и начнет это все дальше делать. Час вышел. Червоні мають зробити важкий выбор. Кожен мусить назвать имя людини, яку більше не хоче бачити у своей команді. Ощущение страха. Вот сейчас я вот уже почти убита, осталось сделать контрольный, и этот контрольный сейчас посмотрим, будет ли он или или его не будет. Все решит голосование. Команда, ви програли перше зважування. Ваш суперник випередив вас усього на 15 сотих відсотка, але саме вони вирішили вашу долю. На жаль, троє з вас скинули найменше і тепер опинилися у небезпеці. С. Вячеслав, Кристина, Танжела. Та Оксана, вам предстоит первой озвучить свой выбор. Но прежде скажите, почему, по вашему мнению, именно этот человек должен сегодня покинуть проект? Я считаю, что сейчас буду голосовать не против человека, а за него, в плане каком «за» в том, что я уверена, что этот человек способен сделать все по максимуму и способен очень сильно всех удивить в декабре месяце на сцене. заславить я думаю что просто он не, не, не совсем осознавал куда он попал на какой проект и что здесь не просто надо будет сниматься на телевидении а реально пахать я думаю что он был готов к этому но не настолько психологически готов ну, не настолько психологически готов к нагрузкам и что он сможет их выдержать. Люба, ваша очередь. Это очень тяжелый выбор, но мое решение, что это будет... Вячеслав. У меня три знака вопроса, я не пойму, почему так вышло. Что было решающим фактором? Его нежелание объяснить, на, ну сказать ребят, дайте мне шанс. Я этого желания не увидела на обсуждении. Если бы он хоть капельку сказал, мне не хватило этой капли, чтобы проголосовать не, не, не против Вячеслава. На данный момент два голоса против вас, Вячеслав. Я сказал, решайте сами. Я сказал, что я готов уйти, потому что я действительно сбросил меньше всего. И это будет несправедливо по отношению к девочкам, которые сбросили по 5 килограмм. И меньше меня весит. Вот и все. Просто не мог. Я не, это не, я не могу. Я такой человек. Вячеслав, теперь ваша очередь назвать участника, который, по вашему мнению, должен покинуть проект Сейчас. У меня, у меня есть определенная симпатия, во-первых, Кристине. Просто, просто определенная симпатия. есть. Я не хочу, чтобы она уходила в любом случае. Анжелика. Против вас один голос. Кристина. Вы тоже оказались в опасности. Но пока против вас никто не проголосовал. Кого вы не желаете видеть в команде красных? Дело в том, что я уже сроднилась со всеми участниками, со всей своей командой. И этот выбор действительно очень тяжелый, и он очень давит и угнетает. Я верю в Вячеслава, верю в то, что он может добиться всего. И поэтому я проголосовала вот так. Я думаю, Анжела меня простит. Но Вячеслав нуждается в поддержке. Мы его поддерживали как могли. Вылечу я. Все равно. Потому что э, фактор жалости у людей велик. И славу выбрала страна, потому что страна его пожалела. А мне никто никогда не жалел. Никто и никогда. Так что мне это чувство незнакомо. И знакомиться, значит, с ним не буду. Анжела, каким будет ваш выбор? Хочу Славе дать шанс. Кристина. Против вас первый голос. Страшно? Страшно. Марта, назовите мне имя самого слабого, по вашему мнению, участника «Красных». Я надеюсь, что то, что я проголосую сейчас против этого человека, даст ему силы. Может быть, он обидится или разозлится, но его это простимулирует в дальнейшем заняться собой. И я желаю ему только удачи. Это слава. Вячеслав, против вас три голоса. Ну, поделитесь с нами, что происходит у вас внутри. Мне тяжело, конечно, я, я тоже хочу остаться, но я проигравший. Я... Ты не проигравший, это новый этап. Не смей никогда так говорить. Умберто, вы должны озвучить свой выбор. Но его не так трудно было сделать, потому что этот человек дал понять то, что он как бы не пытался переубедить лично меня или других участников в том, что он должен остаться. Он свое слово сказал, я сделал выбор. Славик... Вячеслав, против вас уже четыре голоса, и ситуация действительно становится опасной. Осталось три участника, которые еще не сделали свой выбор. Андрей, кого выбрали вы? До обсуждения у меня была на уме другая кандидатура, скажу сразу. Просто этот человек дал понять, что он не готов дальше идти. Он, может быть, и будет делать что-то, но ему нужна какая-то смена обстановки. Это слава. Вячеслав, если сейчас Роман проголосует против вас, вы отправитесь домой. Потому что этого хочет большинство команды. И теперь слово за Романом. Ну, я думаю, что Рома меня точно поддержит. Мы живем с Ромой в одной комнате. роме очень сложно. Дело в том, что это не только член его команды, а это еще его, как говорится. Вот, они же живут в одной комнате. И третий аргумент, они мужчины. А у мужчин, как и у женщин, есть своя солидарность. Ну, я рахую, що я голосую за справедливість не проти слави. Просто так буде справедливіше. Більше я сказати нічого не можу. За хвилину у постшоу мене звати Тетяна Висоцька і я рада вітати вас на першому ток-шоу другого сезону. Зважені та щасливі. Як змінився В'ячеслав після участі у проєкті? А також, як сьогодні виглядають учасники першого сезону. Роман, я знаю, що ви підтримували В'ячеслава під час обговорення. Чи це так? Підтримую, підтримую і буду підтримувати. У будь-який час. Чому тоді голосуєте проти? Цей результат, мабуть, внаслідок, якщо чесно, його лені. Словами він хоче, а душею він не тут. Славік не з нами душею. Тому що в нього нема ще духу того. Він ще не повірив у себе просто. Тому що так буде справедливо. Справедливо по відношенню до кого? До всієї решти команди. І до дівчат, які цього не заслужили. До Христі і до Анжели. Він сильна людина, він не вважає його ніяким баластом, він сильна людина, яку треба просто підтримати. Я вірю в те, що він здолає все подолає. Він досягне дуже великих успіхів. В'ячеслава. Голосувати далі немає сенсу. Більшість учасників червоної команди хоче, щоб ви пішли. Другу, слава. Смім'яси.

я не расслабляйся. Что, дружище? Все, ребята, все благ. Команда Червоных, Я дуже сподіваюся, що не зустріну у вас у цій кімнаті наступного тижня. До побачення. Та неделя мне дала очень, конечно, много, много очень дала. Я пересмотрел полностью свои, свои, свое питание. Для себя я понял, что нужно просто себя побольше отдавать чему Чему. Я обещал детям, что я приду вы меня не узнаете, что у него будет другой папа уже. мне надо все равно. Это все равно не, это не, это не, это не конец. Я знаю, что я займусь собой в любом случае. Я просто знаю, что я буду делать. Ну все. Держись, ты молодец. Тебе тяжелее сейчас. Было мне бы тяжелее всех, теперь тебе тяжелее Так что давай, держай. Давай, Старайтесь выиграть следующий конкурс. Чтобы мне казаться за номинацией. Надь. Да, пока. Заходи. Твоя сумка в Слава, снимайся. Украина в декабре месяце. Вы увидите меня похудевшим, красивым не меньше, чем на 60 килограммов готов похудеть за это время, пока меня не будет в проекте. Ще в цю студію прийде найважчий з учасників проєкту В'ячеслав Кривошеєв, як змінився В'ячеслав після участі у проєкті? як правильно худнути, коли твоя вага близько 200 кілограмів. А також як сьогодні виглядають учасники першого сезону.